И нежность. Прозвище ему И студенты красота, дали Воробей, у и него вечно печаль. торчали. Еще будучи ребенком, Владимира Чеханова тянуло к творчеству. В возрасте 10 лет юный мастер начал обучение в художественной школе. Уже тогда педагоги видели в нем ту самую изюминку творчества. После окончил Павловское граверное училище и Костромской педагогический институт. Во время обучения художник и встретил свою супругу Галину Федоровну. Вместе они переехали в Лениногорск, где Владимир Чеханов более 40 лет посвятил обучению юных талантов в музыкально-художественном педагогическом колледже. А за нами вообще-то, между прочим, приехал Леонид Дмитриевич, зав. Отделения. Он специально туда поехал, в наш институт. Он человек тоже творческий был, но набирал с разных школ. Курск, Орел, потом решил в Кострому приехать. Поддержать и полюбоваться работами мастера пришли не только коллеги-лениногорцы, но и художники из Казани, Альметьевска, Бугульмы, Заинска и Азнакаева. На выставке представлено более 50 работ, выполненных маслом, карандашом, акварелью, пастелью. На картинах природа родного края. Именно в ней художник нашел вдохновение. Великолепно выглядят его пейзажи осенние на этой выставке. Они захватывают буквально живописной манеры. Но все-таки в нем есть та лирическая основа, которая придает любой картине некую грусть. Вот есть у него такая вот черта, легкая грусть, которая накладывается на этот красивый природный мир. И в результате мы видим истинную лирическую живопись художника. Владимир Егорович находится в постоянном совершенствовании. Раньше в поисках идей для творчества он путешествовал вместе с учениками. Их маршруты не ограничивались пределами республики. Сейчас же вдохновение мастера – это женский букет. Так он называет 2 дочерей и 2 внучек. На одной из семейных прогулок родилась его любимая картина «Прощание с летом». Пошли с внучками гулять. Обычно там с внучками идешь, там, на природу смотришь, что-то, все. А потом, значит, я что-то подотстал, они вперед вышли. А потом, какая тема. Кроме теплых слов, Владимир Чеханов был награжден благодарственным письмом от Управления культуры, Союза художников Республики Татарстан и Российской Федерации. Увидеть красоту родного края глазами художника можно до 3 марта. Марина Алтуина, Роман Богатов, новости Лениногорска.